Привет, друзья! Сегодня мы делаем вот такого вот аватара. Аватар 11. А вот его цена. Сделал аватар. Не знаю, как завести. Нажимаю тормоз. Ничего не происходит. Может, дверь надо закрыть. Кнопки старт-стопа нету, ребят. Ничего нету. Как его заводить-то? Очень прикольненький. О, включилось, смотри-ка. Со снятым бампером. Чтобы его снять, надо вот только разобрать. Всем привет и хорошего настроения.